Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма Гаряча лінія. Мене звати Дмитро Клименко. Сьогодні більшість уваги змі і суспільства привернута саме до процесу виборів, до кандидатів та їхніх дебатів. Але проблеми, які впливають на життя країни і Житомира, зокрема. Обходять осторонь, увагу, увага увага суспільства обходить осторонь ці проблеми, і сьогодні ми поговоримо про одну із таких проблем, а саме про створення центру обліку безхаченки в місті Житомир. І в нашій студії Владислав Паламарчук, ідеолог створення цього центру саме в місті Житомирі, голова благодійної організації «Милосердя». Добрий вечір, пане почнемо ми наш ефір із сюжету, який ми знімали ще на початку серпня. Коли пам'ятаєте, прес-конференція була Олександра mm. Бачковська, коли говорили, що. Цей центр нарешті буде створено. Давайте подивимося, як це було, і після того продовжимо нашу розмову. Проблематику створення такого центру за круглим столом обговорили представники громадськості та влади. Поділитись досвідом роботи до Житомира. Приїхав директор аналогічного центру у Полтаві Роман Дрозд. Він наголосив, що цю проблему можна вирішити лише спільними зусиллями. Город нам виділив поміщення 200 квадратних метрів за гривну 20 в год. Немножко помог продуктами питаннями, і ми відкрили такий центр. Такий центр у Полтаві працює з грудня 2012 року, і за цей час волонтерам та працівникам установи вдалося повернути до нормального життя більш як дві сотні безхатченків. У місті змінилася ситуація із поширенням інфекційних хвороб серед безхатченків, а також криміногенна ситуація. через центр прошло 164 человека, которые вышли из мест лишения свободы. Из них в течение двух с половиной лет только четыре вернулось назад в места лишения свободы. Общая украинская статистика не менее 70% возвращается в течение нескольких лет. За підрахунками громадських активістів у Житомирі налічується більше двох сотень безхатченків. Влада організовує для таких людей харчування, намагається сприяти у процесі відновлення документів та лікуванні. Але без координації та системного підходу цієї проблеми не розв'язати. Саме створення центру обліку і допомоги цим громадянам. Я думаю, що це наступний крок. Ідею створення такого центру у Житомирі вже не перший рік пропагує Владислав Паламарчук, голова благодійної організації Милосердя. Але лише цієї зими питання зійшло із мертвої точки. Обласна влада готова надати приміщення для створення такого центру. Я думаю, що вже мабуть, дето в сентябрі відкрити цей центр учота і дальнішу ж зиму плануємо відкрити ночлежку І в 2015 році запустить полноценный центр адаптации бездомных и бывших осужденных. Вересень минув, і у нас вже наступає жовтень, і я так зрозумів, що центр вже має-от відкритись, там певні, певні якісь структури будуть вже працювати. Але перед тим, як детальніше поговорити вже сам, про сам центр, про його роботу, давайте, можливо, окреслимо цю проблематику. Безхаченко, хто це такий, що це за категорія людей, наскільки їх багато, от, зокрема в Житомирі та області. Це та категорія людей, яку ми звикли бачити, от будемо говорити відверто на смітниках, люди, які збирають пляшки. Папір. Чи можливо це проблема ширша, Владислава? То, що проблема шире, это, ну, я хочу сказати, що ну, проблема действительно она гораздо шире. чем мы думаем. Потому что при слове бездомный у нас сразу ассоциация возникает с человеком, который проживает там на улице, в подвалах, на чердаках, который питается на мусорках, который вечно пьяный, вечно э, с матами, агрессивно, от которого мы стараемся перейти на другую сторону, да, и то есть, которого мы стараемся вообще как бы и не заметить. На самом деле, в свое время, когда я узнал, что есть такой закон Украины, как основы социальной защиты бездомных граждан нашей страны, и когда я прочитал само определение бездомности, оно трактуется так, что это отсутствие какого-нибудь жилья, где человек может быть зарегистрирован за этим жильем, то есть это отсутствие, ну, недвижимости у человека, да, где он может быть зарегистрирован. Еще с советских времен в нашей стране пошло то, что была такая, ну, институт прописки был, да, где-то потом в каком-то году на очередном году нашей независимости была отменена прописка, но поменяли на регистрацию. Ну, так, ну, так вызывает улыбку, потому что поменяли шило на мыло, а, но, а, а суть, а суть, а суть осталась одна и та же. То есть мы прекрасно понимаем, что человек, не зарегистрированный, например, в нашем городе, он, он автоматически выпадает с поля зрения всех социальных служб, он социально становится незащищенным, даже вплоть, вот у нас выборы будут, они даже и голосовать-то не пойдут, просто-напросто, потому что нет местной, по местной регистрации, они не закреплены ни за каким избирательным пунктом то есть и вы сами понимаете что что проблема шире как мы говорим шире еще получил по каким вопросам потому что как только что в сюжете говорили что бездомных которые проживают на улицах и с которыми мы непосредственно наша организация контактирует ежедневно можно сказать это около 200 человек. Да, это есть, может даже больше чуть-чуть. Ну, на самом деле это надо действительно систематическую работу проводить, потому что наших ресурсов, на жаль, но на сегодняшний день пока не хватает, чтобы захватить наш весь город. Но проблемы шире еще по тем моментам, что приезжали, вот как вы видели, Роман Трост, приезжала Людмила Алиева, приезжала Народная Допомога допомогой город Черновцы, приезжали к нам еще ребята со Львова. То есть, это люди, которые своих местах Да, створили, которые, такие да, которые э, работают, которые полноценно работают и очень эффективно работают. И они говорили про э, по среднестатистическим данным в нашем городе, э, вот так вот, по таким размерам, где-то должно быть э, не меньше тысячи человек, которые живут просто без регистрации. Это про Житомир? Да, мы, именно про Житомир, потому что на сегодняшний день мы не можем дальше житомера Житомира выйти, э, потому что, я повторяю, как я все время говорю, что у нас город Житомир, Це як пілотний проєкт, все-таки нам чуть-чуть полегше, хоч і потрудніше, но і полегче. Все-таки це родной город, и здесь как-то, а в родном місті і стіни допомагають, і все-таки поближе, к этому всему, і к властям. Тобто, ви, ви ведете до того, що ті 200 людей, з якими ви напряму контактуєте, це лише вершина айсбергу. Да, є це ще то, що величезний видим, пласт да. людей. якие от социальному, скажем так, плане не защищенные, да, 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 вот. А в официальном языке даже есть такой термин, как открытая бездомность, от которой мы видим про 200 этих человек. и скрытая бездомность. Это зона риска. Это те люди, которые проживают на съемных квартирах. Это те люди, которые проживают в общежитиях. Это те люди, которые э, там, ну, ну, по разным категориям они, они вот, они, они еще вот занимаются бизнесом они могут торговать на базарах заниматься иметь какие-то свои фирмы но у него нет регистрации местной понимаете и по местной регистрации нету и они в любой ну в любой ну, момент могут оказаться на улице мы же живем как все прекрасно как в нашей жизни все сейчас особенно э, глядя на последние дни как оно все происходит все так быстро меняется что любой человек э, может оказаться на дне может подняться и на вершину, и может оказаться на дне. Не зря еще даже на наши древние говорили, что от тюрьмы и от сумы ну не надо не отказ не зарекаться. Потому что сегодня ты на коне, а завтра ну, неизвестно ты где. И так потому сегодня человек имеет машину, имеет достаток, а завтра что? А завтра в любую минуту он может оказаться без этого. И потому мы вот ведем работу по созданию и открытию этого центра учебы. Давайте детальнее еще про этот центр яка сьогодні ситуація, чи всі питання вирішені з приміщенням, з арендою, і з фінансового боку, і чи прийнято остаточне рішення, От, за ким останнє слово? Смотрите, я здесь, вот вся разница между чиновниками и мной, как общественным деятелем, да, мне нечего скрывать правду, и я не буду вам здесь это, пускать пыль, как говорится, в глаза, я просто буду говорить, ну, то, что есть на самом деле. То помещение, когда нам выделили, ну, область, мы благодарны за это. 11 числа сессия областного совета поддержала льготную нам аренду 1 гривна в год. Это очень прекрасно, очень хорошо. Но сами поймите, что помещение, которое выделено, это 430 квадратов. Это 430 квадратов, которые находятся в очень плачевном в аварийном состоянии. Потому что рано или поздно я все-таки туда вас заведу, и вы сами увидите все своими глазами. Пола нету, труб нету, отопления нету, свет, э, свет проведен, но там надо свою, ну, свой счетчик включать, чтобы подключаться от базы, там, где нам предоставили. То есть помещение есть, оно капитальное, оно хорошее, стены, крыша хорошая, но Факт остается фактом, что внутри надо делать. Надо проводить трубы, надо открывать э, санпропускник, ставить те же самые туалеты, ну, э, тоже обустраивать. Э, конечно, хотелось, ну, на оптимистической ноте мы все это начинали. Ну и не закончили на отрицательных вещах, все-таки оптимистичные и смотрим дальше. Хотелось бы, и я не исключаю этой возможности, хотя бы в том помещении две комнаты открыть ночлежки. Потом этой зимой, да, посмотрим. будем смотреть, будем надеяться, что сейчас загвоздка у нас именно будет стоять в этом. Но будем искать пути решения этого вопроса с местными властями Житомирскими. Потому что, смотрите, дали помещение, теперь мне надо разрешение на реконструкцию, мне надо составить проекты по свету, по газу, по воде. Понимаете, то есть это ну, процесс. тому, що так, як то, що всьому Да, да, воно, воно. Майже напевне. Так, ограничено. А є якісь розуміння того, що вам потрібно допомагати, наприклад, місцевої влади, обласної міської ради, вони пропонують якусь допомогу в бюджет на 15 рік щось планується закотитися? Я, Дмитрій, скажу так, що. Пока все смотрят, насколько меня хватит. Все кивают головой, ну как бы, ну да, вещь нужная, но чтобы кто-то залез в кошелек свой и достал деньги какие-то то особого желания никого нету и какие-то моменты есть возможность хочу тоже обратно же ну что говорить чтобы ну, лоббировать интересы нашей организации и пробовать пойти подать на социальный заказ через конкурс на такую работу то есть такой проект подать то есть есть возможность и то есть есть желание меня, такой взять участие в тендере да, то есть, то есть пролоббировать, я имею в виду, то есть под, сказать властям, достучаться до властей, что нужна такая работа. Есть, мы у нас есть база, да. То есть у нас есть, знаете, я, да. Сейчас, Дима, может, буду и хвалиться, но это хвалиться, но ну, не своими достижениями, достижениями нашей команды, потому что на сегодняшний день у нас может по Украине может быть, но ну, мне кажется, что это большая ну, часть правды. Самые лучшие социальные потреб которая есть ну, на Украине, потому что наше кормление на улице, э, наше все, мало в каких городах оно есть. Те города, которые уже открыты, эти центры учета, вот общественные организации, они тоже начинали эти социальные патрули. И им сейчас как бы ну, нет нету надобности этого делать. Каждый бездомный знает, куда ему идти, и это отпадает ну, потребность в этом социальном патруле. У нас же наоборот, начинается все с социального патруля, то, что мы делаем три года, наладили, уже профессионально подходим к этому всему. Если мы там брались и решали какие-то вопросы, там, знаете, все на Эмоциях, там-там, и все бегом спасать человечество и все это мы сейчас уже консуль... ну, проходим через консультацию. Мы выставляем какие-то требования к этому бездомному, понимаете? То есть мы уже, ну, заставляем вот людей, ну, самих как-то искать выходы, ну, решения. На сегодняшний день я могу сказать, что э, э, весной э, несколько бездомных, ну, человек, наверное, пять, э, пошли работать, пошли работать, весной. да, и до сих пор они работают, они снимают комнаты. Они снимают комнаты ну, там у людей, которые есть квартиры, у которых есть возможность сдавать эти комнаты, они проживают, они постепенно возвращаются в социум. И они уже готовы мне помогать восстанавливать это помещение. Он говорит, давай бери до зимы всякие разрешения мы бесплатно, да, буквально да, по комнатке, по комнатке будем сдавать потихонечку все это делать. Добре, що є конкретні результати. Давайте поговоримо про роботу центру, як вона буде да. організована? і хто там буде працювати, чиновники, чи волонтери? Ні, будемо працювати Ми будемо роботи ми. Будет работать наша организация на базе... Сколько на... это человек? Вы говорите, мы, это на сегодняшний день я же буду директором центра этого учета, потому что прошел определенное обучение этому, у того же, можно сказать, организации, Свет надежды Полтавская, откуда приезжал Роман, я приходил Нормально. у них обучение, которые готовы на сегодняшний день нам помогать, нас сопровождать в этом, консультировать. То есть, если надо, даже приезжать, и они открыты на это, и я благодарен очень им. Я пришел обучение, и то есть я знаю, как на определенном этапе работать с этой онлайн-базой, с бумажными этой базой. То есть и меня же знает, знает управление городское управление социальной защиты, знает департамент нашей областной социальной защиты, министерство уже знает, приезжал я там несколько раз, просил мне некоторые вещи, то, то уже как бы знают. Команда, команда. команда, сколько людей? Да, команда, в центре учета буду я один, в центре учета, но у меня есть еще команда, это социального патруля. То есть есть определенный человек, это Николай, который будет возглавлять эту команду, на него будут возлагаться определенные функции, которые будут, это уже у нас с ним разработаны три маршрута по нашему городу, где мы будем кормить людей. Он же, когда во время этой же раздачи пищи, а добавлю, что с ним будет 2-3 волонтера все время. Волонтеры, предоставлять волонтеров нам будет тоже наша дружеская организация, наши партнеры. Это благотворительная организация «Прорыв-Перемога», это сеть христианских реабилитационных центров. Это ребята, которые на энтузиазме, на идеях, которые движимые делать добро менять ну что-то в нашей жизни менять что-то в нашей стране помогать людям идут добровольно вот, тоже они готовят пищу они будут помогать развозить ее они будут участвовать в этих консультациях они, там же мы будем раздавать теплые вещи кто у кого нужда кому надо будет это будет социальное сопровождение в больнице если надо будет если там рентген в основном вот готовимся между между прочим, буквально вчера я был э, у... у заведуючого від протитуберкульозним диспансером городським, і ми готуємося з ним дето, наверное, кінцю жовтня згодом провести масовий осмотр, е, э, тобто, на технідними пер... випрацювання. Да, на да, тому що щоб ми були готові до зими, розумієте, якщо у когось буде яке-то затемнення в легеню, щоб сразу же ізолювати його в лікарні, розумієте, тому що що ну, не було ускладнення далі. І тим самим фінансово-складові питання, от для того, щоб реалізувати всі ці, ці цілі, всі ці захте, які ви кажете, скільки вам грошей потрібно И где вы их будете, собираетесь шукать? Сколько денег нужно, мы не можем определиться. На сегодняшний день у нас очень большая потребность по центру учета, я только говорю. По центру учета это в хорошем принтере три в одном, 3, 3 в как называют, да, вот это в лазерном цветном. Uh -huh. Почему? Потому что именно этот, и даже знаю марку <laughs> этого принтера, э, потому что э, надо такой принтер, который распечатывал фотографии, потому что есть определенные документы, которые утверждены министерством социальной политики. Мне, чтобы взять этого человека на учет, мне надо составлять его картотеку, ну, своего учета. И там есть фотография. И вот скажите, просто логически, если подумать, как у бездомного пойти сделать фотографию? Фотографию ему распечатать 30 гривен. Где он возьмет 30 гривен? Да, даже если я ему дам 30 Честно гривен. Кажучи, его даже может не пустить. Даже и не фотострия. пустить, даже не пустить и сфотографировать, потому что, соответственно, надо привести себя в внешний вид, ну нормально, ему надо постричься, ему надо переодеться, то есть можем просто-напросто потерять человека. Для эффективной работы нам нужен такой вот принтер, нам нужен хороший фотоаппарат, где мы могли бы фотографировать людей хотя бы прямо на улице. Понимаете, ну, взять, есть такая доска специальная, взять, поставить. Ну, можно сделать это все, я уже консультировался. Фотографии, по крайней мере, для центра учета мы можем эти фотографии делать и выдавать временные То есть это оргтехника? Да, да. оргтехника. еще а там еще? с питанием у нас как бы налажена. Ну и все, вот, вот что нам на надо... На да, на, пер, на первое время. Конечно, э, питание хотелось бы, э, на сегодняшний день у нас э, пока одно кормление в неделю, но я же говорю, что вот э, не сегодня, а завтра мы начнем э, трехразовое это питание. Э, Многие же были заказаны недавно это э, боксы такие стеклянные, все-таки я хочу договориться с какими-то пунктами э, таких вот... Э, заведений там где можно питаться то есть кафе там или сеть там час поисты или мариус сеть заведений да то есть э, ну, поговорить может они согласятся где-то или ну поставить такой боксик один и чтобы тоже туда ну, ну, бокс ну, ну специально для, да, для да, да, может да, люди приходят да, да. и там будут не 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 боксик там для сбора финансов а, для куда целенаправленно будет угу. идти ну, финансирование и именно на питание. Мы там напишем для чего это делается. Вот, например, у меня там в голове там сложился такой ну не лозунг, а как девишво. Давайте ну, сделаем вместе, чтобы люди не искали еду на э, мусорках. То есть, потому что я, ну, сам понимаю и вижу, я вот каждое утро прохожу мимо мусорных баков и вижу, когда люди копошатся и прямо оттуда ну, кушают, знаете, ну, ну, неприятно, очень неприятно ну, видеть и это и ну, ну, ну и там просто ну, я думаю, что когда мы эти боксы будем уже готовы выставлять, где-то будем договариваться, мы обратно же поставим известно на все наши СМИ, мы, мы думаем, что проведем пресс-конференцию, что специально озвучить это, чтобы показать в средства все было информации. Конечно, мы будем отчитываться за каждую копейку. Мы не будем, мы, мы наши, мы Житомир, Житомиряне, которые будут работать для, именно для такой категории населения, которая сегодня как никогда нуждаются в нашей помощи. Давайте конкретно, какие послуги будет надавать центр? Что это имеется на виду? Відновлення документов, насколько я понимаю? Да, это самое главное, что мы будем делать, это предоставление места регистрации то есть на цей центр, на адрес социального да, центра да, можно будет, регистрировать да, людей? Да, да регистрировать людей. Что людям даст возможность появиться в поле зрения в социальных служб и в поле зрения законодательной. То есть они будут, чтобы они получили социальную защиту, как любой гражданин, как ты, как я, ну, как я все мы дружно здесь вместе, да. То есть только регистрация, чаще, чаще. Центр учета, да. Социальное патрулирование, они, понятно, что не каждый сможет туда на и дойти, потому что тяжеловато чуть-чуть добираться туда пешком, там не каждый с первого раза найдет. Оно с одной стороны хорошо, что оно на, на окраине Закрой. находится, мы никому, то есть, ну, не будем мешать, это промышленная зона. Я очень, ну, а с другой же стороны, что не каждый к нам не доедет. Для этого же обратно мы в одной организации СУП-аренду взяли часть территории офиса, который находится в центре города, где буду непосредственно принимать Я два раза в неделю, где люди, которые находятся просто без, ну, без регистрации местной, могут приходить. У меня будут оформлять эти документы. А ребята в социальном патруле непосредственно будут на учет ставить э, именно в полевых условиях, как мы называем, прямо там на принимать заявления. Будет у них, э, они выезжать будут на рейд, э, у них заявление, что заявление будет указано от человека, ну, бездомного, что прошу там поставить на учет, там, э, оказать мне там социальную помощь, такие-то, таких там, ну, в чем нужда. То есть они будут заявления эти приносить ко мне, и мы потихонечку будем уже да. начать до роботи давайте поговоримо про інший аспект цього питання. Сьогодні війна на сході змінила абсолютно структуру, скажімо так, нашого державного апарату, можна, якщо можна так говорити, виділяються мільйони гривень на реабілітацію учасників, АТО, на допомогу переселенцям. Чи впливає якось війна на сході на ситуацію із безхачниками? Ну зокрема в Житомирі, якщо можна так сказати, чи є, наприклад, люди, які вже звідти приїхали сюди, от у вашій практиці. якісь інші Дима, обратно же мы возвращаемся без хаченки. Что мы имеем в виду? Люди Шо... без регистрации. Без, без регистрации. Если мы имеем в виду без регистрации, то, Дима, мы понимаем, вот буквально недавно. Я познакомился с одной женщиной. Она опекун э, двоих молодых людей, которым исполнилось по 18 лет. Они приехали к нам, э, ну не точно, не помню, но вроде бы с Краматорска. Они приехали сюда к нам на учебу, и, соответственно, у них э, они э, воспитанники интернатов. И то есть у них нет никакой возможности получить какое-нибудь ну, жилье. Понятно, что они пока учатся, они будут находиться в общежитии там, студенческом, но, а, а дальнейшее, вот, вот закончат они, пройдут 5 лет учебы, или 6 пусть, а дальше куда? А дальше и некуда. Потому ну, а что, как вы решите эту проблему? Э, как, как решить эту вопрос? Просто-напросто поставить их на очередь на жилье. Но, в житомере, да чтобы здесь их, ну, потому что они приехали сюда, но чтобы здесь поставить их сюда очередь на жилье, им надо иметь житомирскую регистрацию, понимаете? Как и, весь и висмите, а, Да, если у нас центра учета не было там, до определенного времени, здесь на помощь приходим мы. То есть здесь уже они уже могут через нас. и обратно же будем брать. А, например, будут же, э, у нас женщин много поприезжало с этих зон. Некоторые в положении, на которым надо будет какие-то социальные выплаты. Много пенсионеров поприезжало, которые не сегодня, а завтра надо будет, ну, предпенсионного возраста, например, не сегодня, а завтра надо будет оформлять. Еще неизвестно на завтрашний день, как эти поведут себя, э, те, как мы называем, сепаратисты со их властями. Будут они архивные данные передавать, не будут передавать. Как оно там все будет? Ну, это же, ну, загадка, ну, ну, и тайна большущая, что, что на самом деле будет завтра. Ну, мы ще може виплести десь там. і довольно довольно навіть може ну очікують. Так реально Нас лишається мало часу. Mm. Розкажіть, будь ласка, адресу як знайти вас і, наприклад, центр, коли він буде працювати, щоб люди знали, куди йти до йде кознетатись, адрес і подробне 15 а буде, Ну на сьогоднішній день пока там ну туди, як как би бы, іскати цього всього, тому що лучше всього на ті Ну, по телефону, который я могу сейчас и продиктовать. Да, я мой телефон 098 607 54 79. Зовут Владислав. И я уже там могу где-то пересечься, где-то встретиться, где-то в телефонном режиме сказать, куда обратиться, в каком я кабинете сижу, где нахожусь, это в центре города. Возле памятника королева находится, так что это очень легко найти. Так что можно всегда, я всегда на телефоне. То є завдання рад допоможі чоловіку, який попаде в такую так, таку ситуацію. Коли ми спілкувалися із Романом Драстом із Полтави, він говорив, що майже в кожному районному центрі в Полтавській області є схожі такі -от центри. Mm. Ваші прогнози, можливо, чи якісь є вже у вас плани стосовно відкриття таких центрів, які ось має бути в Житомирі в інших районах? Чи є на це, скажем так, ресурс чи політична воля керівників наших? Я не знаю, как по поводу политической воли да, кого-то там из руководителей, но я знаю, что у меня есть желание, и у меня уже запланировано. Потому что я повторяюсь, наверное, и все время говорю, что Житомир это был пилотным проектом. Следующий, следующий пункт назначения, как говорится, где открыть центр такой учета, это город Бердичев. В городе Бердичеве находится это исправительная трудовая колония номер 7, 7, 7, 7, ну, 7, 170 учреждение. Там есть исправительный центр 100, под номером 108 в селе Райки. Там есть тоже исправительная колония. То, -то там три великих таких. Да, да, три таких места, где к сожалению, люди освобождаются и многие, многие уходят просто на улицу. И то есть они начинают свой путь прямо с города Бердичева. То есть мы там непосредственно должны. Я планирую в город Бердичев уже направить свои, свой опыт, свое желание и свое стремление и уже в январе месяце. Ну, думаю, после праздников, вот этих январских, наших рождественских, уже начать плотно общаться по поводу это с бердическими властями. Все. А где-то с лету я планирую Корсы, потому что в Корсы они тоже есть исправительная трудовая колония. Самое в, в тех местах, mm -hmm. да. в правнии колонии, да, люди, правде... выходят на волю. Вони да, щоб да. мали можливість нормальне життя почати. Так, да, на да, нормальну життя і не возвращатися, тому що ну, е, навіть взяти по нашому місті 80% бездомних, які проживають на вулиці, це люди, які відбували наказання в містах лишення свободи. Дякую, Владислава, що знайшли час прийти до нас в студію і окреслити mm. таку важливу тему. Я думаю, що все буде гаразд, із, із центром, і з вашим рухом. Дякую. Дякую. Наша країна потребує сьогодні найбільше. Це самоорганізація. Владислав Поломарчук показав, наскільки ця самоорганізація може бути дієвою. Не потрібно чекати від держави, що хтось прийде і вирішить наші проблеми. Ми самі повинні це робити. Це була програма Греча лінія. Мене звати Дмитро Клименко. Миру та терпіння нам усім. До побачення.